أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. В прошлой пятничной проповеди я рассказывал о Хазрате Абу Убайде, и сегодня я продолжу рассказ о нем. Битва при Ярмуке получила свое название по названию долины Ярмук в Сирии. В 15 году по хиджре на берегу реки Ярмук, в долине Ярмук в Сирии, произошло самое большое сражение. Римляне под руководством Вагана собрались в количестве 250 тысяч воинов. Количество мусульман составляло около 30 тысяч. Тысячи из них были сподвижниками посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, и среди них было 100 участников битвы при Бадре. Посовещавшись, мусульмане вывели свою армию из города Хомс. И выходя из этого города, мусульмане, обращаясь к христианам, сказали: «Поскольку мы не можем обеспечить вам защиту, поэтому мы возвращаем вам джизью, налог на обеспечение защиты и безопасности». Сумма этой джизьи составляла несколько сотен тысяч, и когда мусульмане вернули христианам эти деньги, они плакали из-за той справедливости и честности, которую проявили мусульмане, и, поднявшись на крыши своих домов, они молились: «О милосердные правители мусульман! Пусть Всевышний Аллах вернет вас!» Когда мусульмане вышли из Хомса, римляне осмелели, и, собрав большое войско, они прибыли в Ярмук и разбили свой лагерь напротив мусульман. Тем не менее, они боялись мусульман из-за той страстной веры, которая была в их сердцах. И по этой причине они хотели и старались заключить с ними мирный договор. Командующий римской армией Ваган отправил своего посла Георгия к мусульманам. Когда он прибыл к мусульманам, они совершали намаз Магриб, и на него произвело большое впечатление то смирение мусульман, с которым они совершали земные поклоны перед Богом. После намаза он задал несколько вопросов Хазрату Абу Убайде. Один из вопросов был таким: «Кем вы считаете Хазрата Иисуса, мир ему?» В качестве ответа Хазрат Абу Убайда прочитал ему аят из Священного Корана.
عیسی ابن مریم رسول اللہ وکلمتہ القاها الی مریم وروح منه وروح منه وآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد سبحانه أن يكون له ولد له ما في السماوات О люди книги, не излишествуйте в религии вашей и не говорите об Аллахе ничего, кроме истины. Воистину, Мессия Иисус, сын Марии, только посланник Аллаха и Слово Его, которое ниспослал Он Марии, и Дух от Него. Веруйте же в Аллаха и посланников Его, и не говорите «Троица». Удержитесь, это лучше для вас. Воистину Аллах – Бог единый. Пречист Он от того, чтобы был у Него ребенок. Ему принадлежит то, что в небесах, и то, что на земле. И довольно Аллаха, как поручителя. И затем он прочитал следующий аят. Никогда не пренебрежет Мессия быть слугой Аллаха, ни ангелы приближенные. Услышав эти слова священного Корана, Георгий воскликнул: «Несомненно, это и является качествами Иисуса, и ваш пророк является истинным». И он стал мусульманином. Он пришел к ним послом и стал мусульманином, и теперь он не хотел возвращаться в свою армию. Но Хазрат Абу Убайда сказал ему, чтобы он вернулся, иначе римляне решат, что ты поступил вероломно. Поэтому вернись, а завтра мы отправим своего посла, и ты приходи вместе с ним. Хазрат Абу Убайда пригласил христианскую армию к исламу и представил им учение ислама о равноправии, братстве и нравственности. На следующий день он отправил к ним Хазрата Халида, однако он вернулся без результата. После этого началась подготовка к битве. На стороне мусульман были женщины, которые поили воинов водой, ухаживали за ранеными и призывали их к сражению. Среди этих женщин были Хазрат Асма, дочь Абу Бакра, Хазрат Хинд, дочь Утбы. Она была женой Абу Суфьяна, она приняла ислам после победы над Меккой. Среди них также была Хазрат Умми Абан и другие. Перед сражением Хазрат Абу Убайда, обращаясь к мусульманским женщинам, сказал: «О женщины-муджахиды, выдерните из земли колья палаток и возьмите их в руки, наберите камни в свои подолы и призывайте мусульман к сражению, и говорите им: сегодня вы должны сражаться, и вы не должны поворачиваться спинами. Если вы увидите, что мусульмане побеждают, то спокойно сидите на своих местах. А если увидите, что мусульмане отступают, то бейте их кольями или бросайте в них камни, чтобы они вернулись на поле боя. И, подняв своих детей, говорите мужчинам: идите и сражайтесь ради своих семей и ислама». После этого, обращаясь к мужчинам, Хазрат Абу Убайда сказал: «О рабы Аллаха, помогайте Аллаху, и Он поможет вам и укрепит стопы ваши. Поистине, обещание Аллаха – истина. О мусульмане, терпите, ибо терпение спасает от неверия, помогает снискать довольство Аллаха и уберегает от позора.
Не нарушайте ряды, не делайте ни шага в их сторону и не начинайте сражаться первыми. Держите наготове копья и укрывайтесь щитами и молчите. Можете только поминать Аллаха про себя до тех пор, пока я не отдам приказ, если будет на то воля Аллаха. Хазур поясняет, здесь говорится о том, что не надо нападать первыми, но если они нападут на вас, то не следует поворачиваться спинами. Римляне установили перед своей армией золотой крест, который вместе с блеском их кольчуг и оружия ослепили глаза мусульман. Римляне были облачены в длинные до пят кольчуги. Кроме этого, их солдаты были скованы цепями, чтобы они не разбежались, и или убили, или погибли. И в это время их священники читали им отрывки из Евангелия, возбуждая в них страсть к сражению. Их было 250 тысяч воинов, и они пошли вперед, подобно океанским волнам. Началось сражение, и сначала римляне стали теснить мусульман, и они стали отступать. Римляне каким-то образом тайно узнали, кто из мусульман является сподвижниками, и они поставили своих лучников на высоком холме и приказали им стрелять в сподвижников, потому что они понимали, что если старейшие и опытные воины мусульман погибнут, то дух мусульман упадет, и они разбегутся с поля боя, и в результате этого многие сподвижники погибли, некоторые из них потеряли глаза. Икрима бин Абу Джахаль, который принял ислам после победы над Меккой, после принятия ислама, обращаясь к посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал: «Молитесь за меня, чтобы Всевышний Аллах дал мне возможность избавиться от того, что я сделал в своей жизни раньше». Во время битвы при Ярмуке он вместе с некоторыми своими товарищами пришел к Хазрату Абу Убайде и сказал ему: «Сподвижники уже совершили большое служение в своей жизни. Теперь давайте нам, тем, которые приняли ислам позже, обрести саваб, награды от Аллаха, и позвольте нам напасть на центр вражеской армии, и мы убьем их командующих». Хазрат Абу Убайда ответил ему, что это очень опасно, и в результате этого все юноши погибнут. Икрима сказал: «Да, это правильно, но кроме этого нет другого выхода. Разве вы хотите, чтобы мы спаслись, а сподвижники погибли?» Хазур поясняет, они недавно стали мусульманами, и теперь страсть их веры требовала от них жертвовать собой ради Бога. Икрима неоднократно просил, чтобы ему вместе с 400 воинами разрешили напасть на центр вражеской армии. После его настойчивых просьб Хазрат Абу Убайда разрешил ему сделать это, и они совершили успешное нападение на центр римской армии. Но при этом многие юноши стали мучениками. Тем не менее, мусульмане заставили римлян отступить и вернуться в свои рвы, которые они вырыли. Кроме этого, они были скованы цепями, чтобы они не разбежались, и поэтому они один за другим упали в эти рвы, один тянул за собой 10 человек. И таким образом 80 тысяч римлян, отступая, утонули в реке Ярмук, около 100 тысяч римлян были убиты на поле битвы, а количество мусульман, которые погибли в этой битве, составило 3000. Это было описание битвы при Ярмуке. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, вспоминая события, произошедшие после этой битвы, написал: «Когда битва закончилась, мусульмане стали искать на поле битвы своих воинов и Икриму, и они нашли 12 тяжелораненых воинов-мусульман, и одним из них был Икрима. Один мусульманский воин подошел к нему, и он увидел Икриму в очень тяжелом состоянии. Обращаясь к нему, он сказал: «Я принес с собой бурдюк воды, попейте немного воды». Икрима повернул голову в сторону сына Хазрата Аббаса, Фазла,
который лежал недалеко от него, будучи тяжело раненым, и, обращаясь к этому мусульманскому воину, Икрима сказал: «Моя честь не позволяет мне, чтобы потомки тех людей, которые помогали посланнику Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, в то время, когда я был его яростным врагом, умерли, не попив воды, а я спас себя, попив воду». В них создалась страсть жертвования собой ради друг друга, и поэтому Икрима сказал: «Сначала напои Хазрата Фазла бин Аббаса, а если останется вода, то потом напои меня». Этот мусульманский воин пошел к Хазрату Фазлу, а тот, будучи раненым, указал на другого раненого и сказал, что тот больше нуждается в воде, чем он, и этот мусульманин с водой подошел к нему, а тот указал на другого раненого, и таким образом каждый из них отправлял его к другому раненому, и никто из них не попил воды. И когда этот мусульманин с водой подошел к последнему раненому, то он уже умер, затем он вернулся к предпоследнему и так далее, подойдя к каждому из них один за другим, он вернулся к Икриме, который тоже уже скончался. И таким образом все они умерли. Жители Сирии были представителями разных религий, национальностей, и у них были разные языки. Хазрат Абу Убайда ибн Аль-Джарах установил среди них справедливость и равноправие, и он вернул им мир и спокойствие и подарил каждому религиозную свободу. И он зародил в них дух ислама, что все люди являются потомками Адама, и все они являются братьями, и ни один человек не отличается от другого. Хазур поясняет: неверное обвинение в том, что мусульмане насильно обращали людей в ислам. Он дал религиозную свободу и римлянам, и всем другим. Он познакомил народы друг с другом, и он установил мир, спокойствие и религиозную свободу. Благодаря стараниям Хазрата Абу Убайды, арабы, которые жили в Сирии и исповедовали христианство, приняли ислам. Они приняли ислам благодаря проповедованию, а не насильно. Увидев их примеры, о которых я рассказал выше, они приняли ислам. И кроме них, и римляне, и другие христиане приняли ислам, впечатлившись высокой нравственностью мусульман. За несколько дней до победы в битве при Ярмуке скончался Хазрат Абу Бакр, да будет доволен им Аллах, и халифом стал Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах. И он назначил Хазрата Абу Убайду наместником в Сирии и командующим армией мусульман. Когда это письмо с его назначением дошло до Хазрата Абу Убайды, он скрыл его, потому что в это время война была в самом разгаре. И позднее, когда Хазрат Халид бин Валид узнал об этом, он спросил Хазрата Абу Убайды, почему он скрыл это? Хазрат Абу Убайда ответил ему: «Мы сражались против врагов, а ты был командующим нашей армией, и я не хотел тебя обидеть». После победы в битве при Ярмуке Хазрат Халид ибн Валид увел свою армию в Ирак. До этого Хазрат Абу Убайда, обратившись к Хазрату Халиду ибн Валиду, попросил его на некоторое время остановиться у него. Перед своим отъездом в Ирак Хазрат Халид ибн Валид, обращаясь к людям, сказал: «Радуйтесь, что теперь вашим амиром, правителем, будет хранитель Уммы, то есть Хазрат Абу Убайда». А Хазрат Абу Убайда, обращаясь к людям, сказал, что он слышал из уст посланника Аллаха, мир ему и благословение Аллаха, что он называл Халида ибн Валида мечом Аллаха. Одним словом, оба правителя попрощались в атмосфере любви и уважения друг к другу. В этом заключается богобоязненность верующего. Они не желали известности, не желали быть лидерами и не желали какого-то высокого поста. У них была одна цель – угождение, то есть довольство Всевышнему Аллаху, и установление царства Всевышнего Аллаха по всему миру. Эти люди являются примерами для нас. Каждый служитель общины и каждый мусульманин Ахмади должен помнить об этих примерах. События победы в Байтуль-Мукаддасе, Иерусалиме, также имеет связь с Хазратом Абу Убайдом. Исламская армия вошла в Палестину под командованием Хазрата Амра ибн Аса, одержав победу в других городах Палестины. Они взяли в блокаду Байтуль-Мукаддас, Иерусалим, и к ним присоединилась армия Хазрата Абу Убайды. Не выдержав блокады, христиане сдались и предложили примирение. И в качестве условия примирения они предложили, чтобы договор о мире с ними заключил сам Хазрат Умар.
Хазрат Убайда написал Хазрату Умару письмо о предложении христиан, и в 16 году по хиджре, в месяце Рабиуль-Авваль, Хазрат Умар, назначив Хазрата Али амиром Медины, отправился из Медины. Когда он прибыл в местность Джабия, которая находится в окрестности Дамаска, его там встретили командующие мусульманскими войсками. Обращаясь к ним, Хазрат Умар сказал: «Где мой брат?» Люди спросили: «О правитель правоверных, кого вы имеете в виду?» Он ответил: «Абу Убайду». Люди сказали: «Он скоро придет». И в это время верхом на своей верблюдице приехал Хазрат Абу Убайда. Они поприветствовали друг друга, осведомились о здоровье, и затем Хазрат Умар повелел другим уйти, а сам вместе с Хазратом Убайдом пришел в дом, в котором остановился Хазрат Абу Убайда. В этом доме Хазрат Умар не видел ничего, кроме одного меча, щита, циновки и миски. Хазрат Умар сказал ему: «О Абу Убайда, тебе надо было обеспечить себя и другими вещами тоже». Хазрат Абу Убайда ответил: «О правитель правоверных, другие вещи притянут нас к удобствам. Я могу обеспечить себя всеми вещами и удобствами, но я не желаю погружаться в эти вещи и удобства». В это время произошло одно поднимающее дух событие. Об этом событии я уже рассказывал в связи с провозглашением азана Хазратом Билялом. Хазрат Билял после смерти святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает им, перестал произносить азан, и люди попросили Хазрата Умара, чтобы он повелел Хазрату Билялу провозгласить азан. И по распоряжению Хазрата Умара, Хазрат Билял провозгласил азан, и когда он провозглашал азан, все люди плакали, и больше всех плакал Хазрат Умар, поскольку этот азан напомнил им время Хазрата посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним. Последняя попытка римлян отвоевать у мусульман Сирию. В 17 году по хиджре жители Северной Сирии, Алжира, Ирака, курды Армении, бедуины, христиане и персы попросили византийского императора Ираклия помочь им против мусульман. Он предоставил им армию в количестве 30 тысяч воинов. И в то время Хазрат Саад ибн Абу Вакас уже одержал победу в Алжире, но они до конца не победили бедуинов, и там еще продолжалось правление Цезаря Рима над морями. Цезарь Рима счел этот момент важным для себя и с моря напал на Хомс. В это же время некоторые города Северной Сирии проявили вероломство. Хазрат Абу Убайда написал Хазрату Умару письмо с просьбой прислать ему помощь. Хазрат Умар повелел Хазрату Сааду ибн Абу Вакасу из Куфы отправиться на помощь Хазрату Абу Убайде. Хазрат Саад бин Аби Вакас отправил ему на помощь армию под командованием Кака ибн Амра. Несмотря на это, разница в численности армии мусульман и римлян была большая. Хазрат Абу Убайда выступил перед своей армией с речью, поднимающей дух. Он сказал: «О мусульмане, тот, кто сегодня проявит стойкость и останется живым, получит богатство и страну, а кто погибнет, тот обретет богатство статуса мученика. Я свидетельствую, что посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, сказал, что обязательно войдет в рай тот, кто умрет, не являясь идолопоклонником». После этого началась битва между двумя армиями. И через некоторое время римляне дрогнули и отступили к местности Мардж-уд-Дибадж. Эта местность находится на границе Сирии. Она находится в 10 милях от города Масиса. Мардж-уд-Дибадж является горной долиной. После этой битвы Цезарь уже никогда не посмел напасть на Сирию. Чума Амваса или чума в Амвасе. Амвас – это долина, находящаяся в 6 милях от Рамлы и Байтуль-Мукаддаса, то есть Иерусалима. В исторических книгах написано, что это событие называется чума Амваса, потому что вспышка эпидемии чумы началась из этого места, и эта эпидемия унесла очень много жизней. Некоторые говорят, что от этой чумы умерло более 25 тысяч человек. В книге Сахих Бухари написано о подробностях этого события.
Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, передает: Умар ибн Хаттаб во время своего правления с отрядом отправился в Шам. Когда они достигли области, именуемой Сарк, его встретили военачальники во главе с Абу Убайдой ибн Джарахом. Хазур поясняет: Сарк — это поселение, находящееся в долине Табук, на границе Сирии и Хиджаза, и расстояние от Медины до этого поселения 13 ночей. В старых книгах так писали, и это составляет около 1000 миль. Когда Хазрат Умар прибыл в Сарк, они сообщили ему об эпидемии чумы, распространившейся в этом регионе. Далее Ибн Аббас сообщает: услышав это, Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, сказал мне: «Позови ко мне мухаджиров». Я позвал их. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, стал с ними советоваться. Среди сахабов возникло разногласие. Одни говорили: «О повелитель правоверных, ты вышел в путь для определенного дела, войны. Нам не кажется правильным вернуться с этой дороги». Другие заявили: «С нами сахабы посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, и другие люди. Нам не кажется правильным вести их в земли, зараженные чумой, то есть они считали необходимым вернуться в Медину». Когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, позвал к себе ансаров и стал советоваться с ними, ансары тоже разошлись во мнениях по поводу дальнейших действий. Далее Ибн Аббас сообщает: «После этого Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, повелел мне: позови ко мне старейших из мухаджиров и из числа курайшитов, которые совершили хиджру еще до завоевания Мекки». Я позвал их. Он стал советоваться с ними. Они были едины в своем мнении. Нам кажется правильным всем вместе вернуться в Медину, а не идти в те места, где свирепствует чума. После этого Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, обратился к людям и объявил, что утром выступает в обратный путь, и повелел им готовиться. Но Абу Убайда ибн Джарах, не находя такой образ действий правильным, заявил: «Вы бежите от предопределения Аллаха». Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, не одобрил его поведение. Он сказал: «О Абу Убайда, если бы это сказал не ты, а кто-то другой, да, мы бежим от предопределения Аллаха к предопределению Аллаха. Представь, если бы твои верблюды пришли в долину, одна часть которой зеленые пастбища, а другая голая пустошь, и ты бы отправил их пастись на зеленые пастбища, чтобы они наелись. Разве эти твои действия не были бы предопределением Аллаха? И наоборот, если бы ты оставил бы их голодными в голой пустоши, разве это не было бы предопределением Аллаха?» Ибн Аббас, да будет доволен им Аллах, сообщает: в это время прибыл Абдурахман ибн Ауф, да будет доволен им Аллах, который отсутствовал до этого по каким-то делам. Узнав о случившемся, он сказал: «У меня есть что сказать по этому поводу. Я слышал, как посланник Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, повелел: если услышите, что эпидемия, началась в какой-то земле, то не отправляйтесь туда. А если она начинается там, где находитесь вы, то не покидайте ту землю, желая спастись от болезни». Тогда Умар, да будет доволен им Аллах, возблагодарил Аллаха за то, что выбранный им образ действий соответствует хадису, и вернулся в Медину. Хазрат обетованный реформатор, да будет доволен им Аллах, вспоминая о чуме Амваса, написал: когда Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, приехал в Сирию, там уже распространилась эпидемия чумы, которая известна в истории как чума Амваса. Хазрат Абу Убайда со своей армией встретил Хазрата Умара, и сподвижники сообщили ему о том, что там распространилась чума, и они посоветовали ему вернуться. И Хазрат Умар принял их совет и решил вернуться. Хазрат Абу Убайда, который проявил настойчивость, узнав о решении Хазрата Умара, сказал: «Вы убегаете от предопределения Аллаха». Хазрат Умар ответил ему: «Да, я убегаю от одного предопределения Аллаха к другому предопределению Аллаха». То есть у Всевышнего Аллаха есть особое решение и обычное решение, и они оба принадлежат Ему, поэтому я не убегаю от Его предопределения, напротив, я убегаю от одного Его предопределения к другому. В исторических книгах написано, что когда Хазрат Умар узнал о распространении чумы, он собрал людей для совета. Он спросил: в Сирии часто распространяется чума, и что делают люди в Сирии, когда распространяется чума? Они ответили ему: когда распространяется чума, люди уезжают из городов и живут в открытой местности, а когда эпидемия заканчивается, они возвращаются.
Во время совета Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, сказал о том, что у Всевышнего Аллаха есть два закона – обычный и особый. И тот, кто уезжает из города в открытую местность, тот спасается согласно обычному закону Аллаха. Поэтому я не нарушаю никакой его закон, а напротив, я иду от одного его предопределения к другому. То есть от его особого закона я ухожу к его обычному закону. Так что ты не можешь говорить, что я убегаю, я просто ухожу от одного закона Аллаха к другому его закону. Хазрат Умар, да будет доволен им Аллах, вернулся в Медину, однако из-за вспышки чумы он очень волновался и испытывал беспокойство. И однажды он написал письмо Хазрату Абу Убайде: «У меня есть к вам важное дело, поэтому, как только получите это письмо, сразу же отправляйтесь в Медину. Если получите его ночью, то не ждите наступления дня, а если получите его днем, то не ждите наступления ночи». Хазрат Абу Убайда, прочитав это письмо, сказал: «Я уже понял, какое важное дело имеет в виду повелитель правоверных. Да смилуется Всевышний Аллах над Хазратом Умаром, он желает спасти того, кто уже не может спастись». И он написал письмо Хазрату Умару: «О повелитель правоверных, я понял ваше желание. Не призывайте меня к себе, позвольте мне жить здесь, поскольку я тоже являюсь одним из воинов мусульман. Что предопределено, произойдет. Мы не можем избежать этого». Прочитав это письмо, Хазрат Умар заплакал. В это время рядом с ним сидели мухаджиры, и они спросили его: «О правитель правоверных, разве Хазрат Абу Убайда умер?» Он ответил: «Нет, но он может умереть». Затем Хазрат Умар написал Хазрату Абу Убайде: «Выведите мусульман из этого региона в здоровый регион». Хазрат Абу Убайда плакал каждый раз, когда какой-то воин из мусульман умирал от чумы, и он просил у Всевышнего Аллаха мученической смерти для себя. Повествуется, что он молился Всевышнему Аллаху следующими словами: «О Аллах, разве в потомстве Убайды нет доли мученичества?» И в один из дней на пальцах Хазрата Абу Убайды появилось небольшое пятно, увидев которое он сказал: «Я надеюсь, что Всевышний Аллах благословит его. А если Всевышний Аллах благословил его в малом, то это станет большим». Арбас бин Сария повествует: «Когда Хазрат Абу Убайда заразился чумой, я пришел к нему, и Хазрат Абу Убайда, обращаясь ко мне, сказал, что он слышал из уст посланника Аллаха, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним: тот, кто умрет от чумы, является шахидом, мучеником, и также шахидом является тот, кто умрет от болезни живота, и также шахидом является тот, кто утонет, и также шахидом является тот, кто умрет под обрушившейся на него крышей». Когда наступили последние мгновения жизни Хазрата Абу Убайды, обращаясь к людям, он сказал: «Я завещаю вам, и тот, кто примет мое завещание, это будет полезно для него. Мое завещание заключается в следующем: выстаивайте молитвы, платите закат, поститесь в Рамазан, подавайте милостыню, совершайте хадж и умру, призывайте других к добру и желайте благополучия своим правителям. Не обманывайте их. Ваши женщины не должны делать вас пренебрегающими своими обязанностями. Если человек проживает 1000 лет, все равно однажды наступит день, когда он уйдет из этого мира, как ухожу я. Всевышний Аллах предопределил смерть для рода Адама. Каждый обязательно умрет, и разумен тот, кто готовится ко дню своей смерти. Передайте мой салям правителю правоверных и сообщите ему, что я выполнил все, что было мне доверено». Затем он сказал: «Согласно моему решению, похороните меня здесь». И его похоронили в Иордании, в долине Бисан. Согласно другим повествованиям, Хазрат Абу Убайда отправился из Джабия в Байтуль-Мукаддас, чтобы совершить там намаз, и он скончался на пути туда. Согласно еще одной версии, он умер в Фахле в Сирии, и его похоронили в Бисане. Перед своей смертью Хазрат Абу Убайда назначил своим преемником Хазрата Муаза бин Джабаля. После его смерти Хазрат Муаз ибн Джабаль, обращаясь к людям, сказал: «Я не видел человека более чистосердечного, беззлобного, любящего людей и доброжелательнее, чем Хазрата Абу Убайду. Молитесь о том, чтобы Всевышний Аллах не спаслал ему бесчисленные милости». Хазрат Абу Убайда ибн Джарах скончался в 18 году по хиджре, на 58 году хиджри. Однажды Хазрат Умар отправил Хазрату Абу Убайде 4000 дирхемов и 400 динаров. И он сказал человеку, которого он отправил к нему: «Посмотри, что Хазрат Абу Убайда сделает с этими деньгами».
Когда этот посланник привез деньги Хазрату Абу Убайде, Хазрат Абу Убайда сразу же раздал все деньги людям. Посланец рассказал об этом Хазрату Умару, и Хазрат Умар возблагодарил Всевышнего Аллаха за то, что он одарил ислам такими людьми, как Хазрат Абу Убайда. Однажды Хазрат Умар, обращаясь к своим соратникам, сказал: «Скажите о своих желаниях». И один из них сказал, что он желает, чтобы этот дом наполнился золотом, и все он потратил на пути Аллаха и раздал в качестве милостыни. А другой сказал, что он желает, чтобы этот дом наполнился драгоценными камнями, и он потратил все на пути Аллаха в качестве милостыни. Хазрат Умар сказал: «Выражайте свои желания еще». Они сказали: «О правитель правоверных, мы не знаем, чего нам еще желать». Хазрат Умар сказал: «Я желаю, чтобы этот дом наполнился людьми, подобными Хазрату Абу Убайде ибн Джараху, Хазрату Мазу ибн Джабалю, Саляму Мауля Абу Хузейфа, Хазрату Хузейфа ибн Яману». Какими же счастливыми были эти люди! Они и в этом мире, и в будущем мире обрели довольство Всевышнего Аллаха. На этом воспоминания о Хазрате Абу Убайде закончились. Сейчас я совершу заупокойные молитвы за несколькими покойными. Первая джаназа будет совершена по мученику. Несколько дней назад он обрел мученическую смерть. Его звали профессор доктор Наимуддин Хатак Сахиб ибн Фазладдин Хатак Сахиб из города Пешавар. 5 октября в половине второго дня противники выстрелили в него, и он стал мучеником. Инна лиляхи ва инна иляйхи раджиун. В половине второго дня он вышел из Государственного высшего научного колледжа в Пешаваре, в котором он преподавал, и отправился домой. Двое неизвестных подъехали к нему на мотоцикле и открыли по нему огонь, и убили его. Ему было 65 лет. Он в течение 25 лет занимался преподавательской деятельностью. Он закончил магистратуру в университете Каид-из-Азама, получил грант и поехал учиться в Китай по специальности микробиология и закончил там аспирантуру. И после этого он начал работать в Государственном высшем научном колледже в Пешаваре. Он также был членом экзаменационного совета по набору аспирантов. Его приглашали читать лекции в различные учебные заведения Пакистана, и больше всех он работал в системе образования. Ахмадьяд пришел в его семью посредством его деда Рукнуддин Катака из округа Курк, и вместе с ним его бабушка Биби Нурнама. Отца его бабушки звали Шер Заман, он был сподвижником Хазрата Обетованного Мессии мир ему. Когда он возвращался из Кадьяна, Хазрат Обетованный Мессия мир ему подарил ему свою рубаху в качестве благословенного подарка. И эта благословенная рубаха до сих пор хранится в их семье. Отец покойного, Фазладдин Сахиб, работал ветеринарным доктором в животноводстве и вышел на пенсию с поста заместителя директора. Он был также известным поэтом. Мать покойного, Махбубатур Рахман Сахиба, работала на посту заместителя директора в одном из учебных заведений, и она вышла на пенсию с этого поста. Этой семье в течение многих лет оказывалось противодействие. В 2019 году был похищен его тесть Башир Ахмад Сахиб, адвокат, и глава общины Ачини Паян, и до сих пор неизвестно его местонахождение. Мученик обладал многими хорошими качествами. Несмотря на свое высшее образование, он служил в общине в качестве охранника. Одним из его главных качеств было гостеприимство, сострадание к творениям Аллаха, забота о бедных и сочувствие к работникам. И он обращал их внимание к необходимости получения образования и также часто наставлял ахмадийских детей обрести образование. И своим детям он дал высшее образование. Его жена Саддия Бушра написала: «За неделю до своей мученической смерти он приезжал в Рабву и посетил кладбище Бахишти Макбара. И там он выразил свое желание: «О, если бы я тоже обрел тут свое место», и добавил к этому, что он не настолько счастливый, чтобы получить здесь место. Однако Всевышний Аллах исполнил его желание, и его похоронили в Рабве, на кладбище Бахишти Макбара. Его шурин, доктор Мурин Ахмад, который работает в Тахир Харт Институт в Рабве, написал, что покойный говорил ему, что один его коллега, профессор, противодействует ему, и он показывает противникам его фотографии и фотографии его детей и призывает убить их. И рядом с его домом вывесили плакаты с антиахмадийскими надписями.
Неделю назад он приезжал сюда, в Рабву, и я пригласил его на обед. Но он сказал, что поест в Лангар-хана, столовой обетованного Мессии, мир ему, поскольку такой вкусной и благословенной пищи нет нигде. Я пообедаю с вами когда-нибудь потом. Он оставил свою супругу Садию, 3 дочерей и 2 сыновей. Одна из его дочерей уже вышла замуж, а 2 еще учатся. Один из его сыновей, Калимуддин, является инженером, а второй сын, Нуруддин, учится на 1 курсе в университете. Еще один его родственник, который является его шурином, служит главой общины Пешавара. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его и дарует терпение его родственникам. Вторая джаназа будет прочитана по Усаме Садыку бин Мухаммад Садыку, студенту джамии Ахмадия, Ахмадийского университета в Германии. Несколько дней назад он утонул в реке Рейн в Германии. Инна лиляхи ва инна иляхи раджун. Ему было 20 лет. Он был родом из Пакистана, из поселка Сикандер, округ Гуджрат. Он был самым младшим в семье. У него было 5 сестер и 1 брат. Кроме них он оставил мать и отца. Ахмадият пришел в их семью посредством его деда в период халифата обетованного реформатора. Его дед вместе со своими 2 братьями приняли Ахмадият, однако позднее его братья отошли от Ахмадията, но он остался стойким в своей вере. По линии его матери в их семье Ахмадият принял его прадед Хазрат Шах Мухаммад и его прапрадед Хазрат Лангар Мухаммад. Они оба были сподвижниками Хазрата обетованного Мессии, мир ему. Они оба принесли обет верности на благословенной руке Хазрата обетованного Мессии, мир ему, в 1903 году в городе Джехлум. В 1989 году в поселке Сикандер общине оказывали сильные противодействия. Противники устраивали митинги против Ахмадията, и его родители также подвергались противодействиям. Мать покойного была избита, и против его отца были выдвинуты ложные обвинения, и судебные разбирательства в связи с ними продолжались 7 лет. После этого они приехали в Германию. Начальное образование покойный получил в Пакистане, и в Германии он поступил в Ахмадийский университет и отучился в нем 3 года. И по предопределению Всевышнего Аллаха он был призван к нему. Его отец написал: «Сколько бы я ни хвалил своего сына, этого будет недостаточно. Он с малых лет совершил много хороших дел. Больше всего времени он проводил за чтением книг, и в связи с коронавирусом он полгода провел дома. Дома он совершал коллективные молитвы, постился все дни в Рамазане и возглавлял молитвы Таравих и другие молитвы. После каникул он готовился продолжать свою учебу, однако он был призван к его Господу». Его мать написала: «Каждое дело он совершал с большой ответственностью и всегда старался делать его как можно быстрее. Он был простым по своей природе, молчаливым и говорил только в случае необходимости. Он был послушным сыном и обладал решимостью, и, несмотря на свою простоту, он был проницательным и обладал знанием многих языков. Особое внимание он уделял изучению арабского, персидского, английского и немецкого языков. Национальный секретарь по проповедованию общины Германии написал: «Усама обладал многими хорошими качествами. Одними из его качеств были активное участие в проповедовании. За 2 дня до своей смерти он 3 дня подряд раздавал брошюры в Восточной Германии, и всегда, когда его просили раздавать брошюры, он никогда не отказывался и горячо отзывался на это.
Сухейб Насир Сахиб, выпускник Джами Ахмадия в Германии, написал: «Усама учился на 4 курса ниже меня, но он был для меня примером в богослужении. Я всегда видел его в мечети в первом ряду. Он приходил в мечеть пораньше и совершал дополнительные намазы. И после намаза он оставался в мечети для поминания Аллаха. Он был из тех, кто первыми приходит в мечеть и уходит из нее последними. И на пятничной молитве он также находился в первом ряду. Он серьезно относился к своей учебе. Да простит его Всевышний Аллах, помилует его и возвысит его степени в раю и дарует терпение его родителям, сестрам и брату». Имя следующего покойного — Салим Ахмад Малак Сахиб. Он работал в учебных заведениях здесь, в Великобритании. И после выхода на пенсию он стал преподавать в Джами Ахмадия в Великобритании. Он скончался 24 сентября на 87-м году их жизни. Инна лиляхи ва инна иляхи раджиун. Его дед, Хазрат Малак Нуруддин Сахиб, и его отец, Хазрат Малак Азиз Ахмад, были сподвижниками обетованного Мессии, мир ему. Мать покойного рассказала об одном событии, относящемся к семье его отца. Однажды в их семье из-за какой-то болезни умерли несколько членов их семьи. Бабушка покойного подошла к Хазрату Хакиму Нуруддин Сахибу и рассказала ему о тяжелом состоянии своего ребенка, и Хазрат Нуруддин Сахиб сразу же отправился с ней в ее дом. Увидев ребенка, он сказал: «Нет никакой возможности, чтобы он остался жив, кроме как посредством мольбы». Затем Хазрат Нуруддин пришел к Хазрату обетованного Мессии, мир ему, и попросил его молиться за этого ребенка. В это время Хазрат обетованный Мессия, мир ему, находился на ступенях мечети Акса, и после просьбы Хазрата Нуруддина он сказал: «Я сейчас же пойду и посмотрю на этого ребенка». И Хазрат обетованный Мессия, мир ему, пришел в их дом посмотреть на их ребенка. Придя в их дом, Хазрат обетованный Мессия положил свою благословенную руку на лоб этого ребенка и сказал: «Иншаллах, этот ребенок выздоровеет». И чудо мольбы Хазрата обетованного Мессии, мир ему, состояло в том, что этот ребенок выздоровел и прожил 70 лет, и это был отец покойного Малак Сахиба. Салим Малак Сахиб начальное образование получил в Кадьяне, и после разделения Индии и Пакистана их семья жила в Сиалкоте, и там он учился в колледже, и оттуда их семья уехала в Карачи, и в Карачи покойный получил образование в области естественных наук. В 1960 году он приехал в Великобританию, и в течение многих лет он преподавал геохимию в университете Веддинг. После приезда сюда он с самого начала служил общине на разных должностях. Он служил национальным секретарем по вопросам воспитания и образования. Длительное время он служил в качестве секретаря по внешним связям, и он очень хорошо работал в отделе международных связей. 2 раза он ездил в Пакистан вместе с членами Комитета ООН по правам человека, и они подготовили отчет о положении мусульман Ахмади в Пакистане. В мире ежегодно проходит международная выставка «Экспо», и Малак Сахиб получил возможность принять участие в этой выставке и представлять выставку общины в 1992 году в Великобритании, и также в Испании. В 1997 году Хазрат 4-й халиф обетованного Мессии, да будет милостлив к нему Аллах, утвердил комитет для создания Джами Ахмадия в Великобритании, и Салим Малак Сахиб был членом этого комитета. И до того, как университет начал работать, он был членом многих комитетов. И после начала работы университета он был назначен его шеф-администратором. И он выполнял эту обязанность до 13 ноября 2005 года. Он получил возможность обучать студентов английскому языку и истории до своей смерти. Когда в Исламабаде была куплена земля, он по указанию Хазрата 4-го халифа обетованного Мессии создал там библиотеку. Покойный был очень религиозным человеком, регулярно совершал 5-кратные молитвы, соблюдал посты и любил людей, и по-доброму обращался с людьми. Он был хорошим проповедником, очень гостеприимным, самозабвенно любил Ахмадийский халифат и имел очень искреннюю и преданную связь с халифатом. Он оставил жену, 3 дочерей и много внучек и внуков. Его племянник Мия Абдул-Вахаб написал: «Покойный рассказал мне, что до того, как он приехал в Лондон, его отец, Малак Азиз Ахмад, заболел, и он дал ему наставление.
Прежде всего, никогда не теряй связи с общиной и никогда не погружайся в прелести западной жизни. Во-вторых, плати свои взносы согласно предписанным процентам, потому что это необходимо для очищения нафса. В-третьих, никогда не отказывай тем, кто попросит у тебя помощи, даже если оказание этой помощи будет трудно для тебя. И он сказал, что он всегда поступал согласно этим наставлениям. Его племянник также рассказал об одном событии, о котором ему не рассказывал покойный, но он узнал о нем от кого-то другого. Однажды какой-то его родственник нуждался в деньгах, и он продал свой дом и удовлетворил его нужду. И Всевышний Аллах одарил его большим домом. Он был ученым, но когда я впервые встретился с ним, я его не знал, и я думал, что он обычный мусульманин Ахмади и хорошо знает английский язык и преподает его. Но позже я узнал, что он обладает большой искренностью и преданностью, и в любой момент готов служить общине. И в одном из его видных качеств была прочная связь в Ахмадийском халифате и убежденность в нем. Он был ходячей энциклопедией и обладал глубокими знаниями во многих областях, и особенно в истории. Кроме этого, он был погружен в английскую литературу и литературу на языке урду. Но несмотря на свои знания, он никогда не гордился ими. Он всегда призывал других получать религиозные и светские знания. Он также имел обширные связи в политических и научных кругах, а также в пакистанском обществе. И он всегда использовал свои связи в интересах общины, и когда он был секретарем по внешним связям, он создал прочную связь с лордом Эбри, и посредством него община установила с ним связь. Мое первое выступление в парламенте тоже состоялось благодаря Малаку Сахибу. Марван Сарвар Гель, миссионер из Аргентины, пишет: «Покойный был очень уважаемым человеком благодаря своим знаниям. Он имел личные связи со студентами Джами Ахмадия, и после моего выпуска из Джами он поддерживал со мной особую связь, и когда я получил назначение для работы в Аргентине, он очень обрадовался. И обращаясь ко мне, он сказал, что я являюсь первым миссионером в Аргентине, поэтому мне придется много работать. Он сказал: достойным образом представляй общину и проповедуй. И выучи их язык настолько хорошо, чтобы твои статьи издавались в их газетах. Он также приглашал студентов к себе в дом и проводил их в свою личную библиотеку, и многие миссионеры мне также писали, что он приводил их в свою личную библиотеку. И затем, обращаясь к студентам, он говорил: «Вы пришли в мой дом, выберите себе любую книгу из моей библиотеки в качестве подарка». И он всегда говорил: Джами Ахмадия является необычным учебным заведением, и халиф обетованного Мессии, мир ему, возлагает на него большие надежды, и поэтому обучающиеся в нем, посвятившие своей жизни служению религии, должны увеличивать уровень своих знаний. Марван Сахиб далее написал: «Перед моим отъездом в Аргентину он дал мне наставление: изучи испанский язык настолько глубоко, чтобы твои статьи издавались на испанском языке. Я уже рассказал об этом выше. Он также всегда наставлял меня писать письма халифу времени. Иногда, когда я проявлял в этом лень, он напоминал мне об этом. Пусть Всевышний Аллах простит и помилует его, и дарует возможность его детям и их детям поддерживать прочную связь с халифатом и общиной». После пятничной молитвы и молитвы Аср я проведу заупокойную молитву Джаназа Гайб в отсутствии тел покойных. इसी तरह वफा के साथ खिलाफत और जमात से ताल्लुक़ रखने की तौफीक अता फरमाए। फिर नमाज के बाद उनका जनाजा गायब पढ़ाऊँगा। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر